Сыр делала на закваске. Там специальная закваска, чтобы дырочки были. Смотрите, какие дырочки. Но он, если вызрел бы, еще больше дырочки были бы. Но у меня же терпение, у меня же сыр закончился. Видно, нет на камере. Во, во, какие дырочки. Они еще росли бы, если бы я его не съела. Сегодня не знаю, какое число. У меня на улице прохладненько, классно. Вот как раз шепчет поработай. Вот летнюю кухню нашла, сейчас сделала. Жук. Олень, наверное. Жук-олень, по-моему, он называется. Такой огромный, сантиметров 5. Ну, от кончиков рогов. Сейчас я его унесу за территорию, а то здесь его замучают кошки. Красавчик. Я сначала перепугалась до полусмерти, он же здоровый, и там ничего, темно, не видно путем-то. Сейчас я его спасать буду. В общем, что я решила? Вот эта глина, я ее не выбрасываю, я складываю в мешок. Я ее размочила, она дня 3 тут стояла в воде. Прекрасная. Получилось, как обработала там все глубокого проникновения, как она называется-то, ёшкин кот. Концентрат, аквастоп. Вот это вот. Вот это вот. Ну, это концентрат. Как это называется-то? Господи, вот староста не в радость. Влагоизолятор еще. Ну, это я еще в прошлом году брала. Грунтовка, господи, вспомнила. В общем, сначала грунтовкой, вчера еще сделала. Все подсохло, теперь вот этой глиной замазала, потому что сама лучше глиной. Пока глина есть, буду глиной делать. Здесь тоже прогрунтовала, пусть сохнет. В норы все засунула травы, везде натолкала. Вот здесь что, глину сейчас в мешок соберу, мусор выкидываю. Цемент, что старый обвалился. Вот он и обвалился, потому что толстым слоем цементировали, он вместе с саманом обвалился. Надо глиной делать. Или, ну это я узнавала, или штукатуркой на основе этого, как его. Господи, у меня клинит сегодня на радостях-то. Ладно, не вспомню, скажу. В общем, а эту стену сверху потом, вот это вот сниму, пусть здесь высохнет сначала все. Потом еще раз прогрунтую. Потом здесь все уберу. Ну, здесь я уже буду штукатурить уже штукатуркой, шпаклевкой финишной. А тут глиной по низу. Так, здесь вот эту убрала, это деревяшка вмурована. Я ее, наверное, убирать не буду, просто дыру заделаю, вот эти саморезы. Если не смогу сделать соседей, мужчин попрошу убрать. А это пусть будет деревяшка, мы ничего не приделаем. Не буду ее убирать. Вот, это я еще стену боюсь трогать пока. Я этими, которые получше, хотя по уму надо этому, но здесь мне глины надо убирать. В общем, эту же глину я замачиваю. Вот. Правильно вы говорите, глаза боятся, а руки делают. Пока там кухню снимала, этот жук-то уполз. А вот он здесь где-то шебуршится. Но руками-то неохота трогать, он какой-то сердитый. Ой, что я снимаю-то? Вот он. Сейчас я его унесу, потому что здесь его, я же говорила, замучают. Ешник. Или в огород ли его? О, уже идет. Во. Защищается. На дыбы встал. Боюсь. Пошли отсюда. Ладно, унесу я его. Дождь опять пошел. Сегодня целый день моросит. Во дворе у меня вот кавардак из-за ремонта. Главное, что он продвигается. Ну что, Милочку я уже закрыла сюда. Так, сеном она разобралась.
Зерно я здесь пока поставила. Она еще его ну, вроде не хочет. Ну, захочет поесть, пока оставила. Да, моя красота? К мамке хочет она. Но менять местами, я думала сначала с Ладушкой поменять. Но она уже, Лада, привыкла. Ни в какую сюда не захотела, поэтому оставила так. Посмотрю, она, надеюсь, мамка не высосет, вымя не достанет как-нибудь. Ладно, будем наблюдать. Милая. Не очень ей тут нравится, конечно, с непривычки. Ничего, привыкнет. Чё, как дела? Угомонилась? Немножко побарагозили они тут с зайкой. Зерно часть опрокинула, но в основном съела. Давай привыкай, моя хорошая. Ты же рядом с мамкой. Зая отвернулась. Ладно, сейчас свет буду выключать, отдыхайте. Так, я тут что наделала? Ты сейчас уже темно стало, у меня же там света еще нету. Сейчас что успела сделать? У меня глина закончился. Еще размочила партию, насколько до завтра будет размокать. В общем, вот что сделала. Заделала туда камней, наложила вперемешку с мокрой глиной. В общем, там дырки заделала, тут заделала. Вот. Сначала эту стену заделаю, потом ту. А напоследок уже эту оставлю. Мне посоветовали вообще тут кирпичи все убрать. Но не хочу. За счет самана здесь не жарко. Вот дома жарко даже бывает, когда на улице 40 днем. А здесь нет, здесь прохладно. Это при том, что вот эта дверь входная открыта. Так что буду как-то думать сделать, чтобы жары-то не было.